Доброго дня, дорогие украинцы! Меня зовут Элина, я Украинка из Центральной Азии. Я выросла и родилась там и приехала в Берлин 14 лет назад. Я очень люблю этот город. Я выбрала его, я разбираюсь в нем. И очень хочу, чтобы вы себя здесь чувствовали комфортно и уютно. Сегодня поговорим о том, что делать, если вы вдруг потеряли ключи. Поехали! Потеря ключей – ситуация, конечно, достаточно заурядная, случается со всеми, хоть и неприятно. Если вы досмотрите это видео до конца, вас ждет очень приятный сюрприз от нас. Самое главное – не поддавайтесь панике. Спокойно подумайте о том, где вы могли свои ключи оставить. Если вы не можете вспомнить или ключи украли, они действительно потеряны, то всегда есть возможности решить проблему. Если у вас есть подозрение, что ключи украли или их действительно украли вместе с вашим кошельком или с вашей сумкой, то необходимо сделать обязательно как можно быстрее три вещи. Первое ⁇ это позвонить в банк и закрыть свои карточки. Второе ⁇ подумать о том, чтобы сменить замки, потому что в вашем кошельке или в вашей сумке могут быть документы, в которых написан ваш адрес. И третье, дайте обязательно знать об этой ситуации вашему арендодателю. Но вам необходимо убедиться, что тот мастер, который приходил и заменял вам замок, может предоставить официальный документ. Будьте честны, самое важное, не утаивайте случившееся от вашего арендодателя или от вашей управляющей компании. Это будет очень неприятно, если в момент, когда вам придется съезжать с квартиры, менять место жительства, вам придется рассказать о том, что вы когда-то сменили замки. Лучше сделать это сразу для того, чтобы заранее избежать неприятностей. Очень важно, если вы планируете сделать дополнительные ключи от вашей квартиры, вам необходимо предупредить об этом вашего арендодателя или управляющую компанию. В Германии вы не имеете права сделать сколько угодно дубликатов, включая от вашей квартиры. Дело в том, что вашей управляющей компании и вашему арендодателю необходимо знать, сколько комплектов, ключей от квартиры, находятся в использовании в данный момент времени. А вот он наш бонус. Если вдруг с Вами случилась такая неприятная ситуация. Мы не хотим оставлять вас в одиночестве. Мы нашли ребят, которые помогут вам 24 часа 7 дней в неделю. Вы можете позвонить им. Контакт вы найдете в описании. Назовите промокод ELINA in Germany и получите скидку 10% на их услуги. Удачи! Неприятные ситуации случаются это часть жизни. Мы очень надеемся, что мы смогли вам помочь. Если мы вам нравимся, то пожалуйста. Оставляйте комментарии под этим видео, отправляйте это видео своим друзьям и знакомым, оставьте нам свой лайк и пометайте. Все будет хорошо.